Подпишись на канал, поставь лайк. В сегодняшнем обзоре у меня представлен декоративный камин с эффектом живого огня. Интересный такой светильник-ночник. Я уже выложил в одном из видео декоративный камин. Немного он побольше, он 42 сантиметра, это 28 сантиметров поменьше, тоже очень красивый. Вот можете посмотреть на моем канале. Ну, давайте вот посмотрим. Он тут с имитацией кирпичной кладки. Сейчас мы откроем, посмотрим, что это у нас такое. На моем канале обзоры и распаковки электроники, игровая тематика, электросамокаты. Тут у нас паспорт, фирма Навигатор. Ну, сделано все в Китае. Это просто локализаторы. Делают красивые коробки. Шнур, питание. Работает от батарейки, от сети. Сейчас мы его достанем и посмотрим, что это за птица. Такая коробка. Видим, что питание и батарейки от сети. Светильник светодиодный декоративный камин с эффектом живого огня. Ну, давайте посмотрим, что за птица. Он компактненький, но в чем-то и плюс. Можно на стол поставить. Так, это у нас... Господи ты. Так, вот он такой. Господи. На стекле то ли волосина, то ли царапина, то ли трещина. Нет, это просто волосина. Давайте включим, посмотрим. А где у нас блок питания? Блок питания. Где тут был? Так, давайте. У меня есть блок питания. 5 вольт 1 ампер. Сейчас мы с вами попробуем его собрать. Включить. Там внизу отсек под батарейки. Включаем. И внизу же включить-выключить кнопочка. Так, видно вам, ребят, все видно. Ну, конечно, ночью снимать, но ну, да ладно. Тут сейчас сзади возьмем. Вот я включил розетку, сейчас мы включим. О. Ну, красиво. Работает. Если бы еще сами поленья как-то искрились или там, не знаю, мерцали, то был бы, не знаю. Вот это вообще тихий. Слышно моторчик чуть-чуть. Вот тот, который побольше, в одном из прошлых видео можете посмотреть, там побольше декоративный камин, 42 сантиметра, спереди решетка вместо стекла, тот шумноватый.
Этот вообще бесшумный. Правда, одна женщина писала в отзывах, что через какое-то время он стал шуметь, но посмотрим. Пока тихо очень. Вообще не слышно. Стоит 1000 рублей. Да. Так что рекомендую. С имитацией кирпичной кладки. Тоже красиво. Подпишись на канал, поставь лайк.